Акафи святым преподобным Антоний Феодосий Печерским. Избрание Духа Святого исполнение преподобней богоносней отцы наши Антоний Феодосий Печерский, приизящной земли нашей прозябения, причудное народа нашего украшения, хотящу мне недостойному похвальное вам совершите пение, смиренно вас молю, потемненный мой разум, светом данные вам от Бога благодати озарите, мрак неведения просветите, неудобства и препоны разрушите, мою немощь укрепите, нас же всех, от всех бед и напастей, скорбей и болезней, отечески освободите, да в теплоте сердца и из глубины души всекупного пием вам. Радуйтесь, Антоний и Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, ангелом подобного желающей жития, абе в юности своей, вся красная мира рассудне пренебрегости, як и смети от себе отвергше, детскими попрасти ногами, вас же всецелых в дар Христу Богу и приношение святисте, тем таковое ваше святое и богоприятное рассуждающее произволение, сицевое вам приносим пение. Радуйтесь, отцы богоносни, вся земная благая и красная мира презревши, радуйтесь Христа от юности, всем сердцем и всею душею возлюбившим, радуйтесь дом имения и вся родителей стяжания не во что же вменивши, радуйтесь благое и сладкое Иго Христово, на рамена в детстве еще суще вземши, радуйтесь, яко уподобистися праведного Авеля, богоприятному приношению, радуйтесь, яко подражателье бысте, боголюбивого Ноя, в благодарном его поишествии из ковчега жертвоприношений, радуйтесь, ваша телеса, вместо тучных агнцев и тельцов, Создателю своему принесшие, радуйтесь, души ваша, вместо благовонного фимиама, Христу Спасителю вознесшие, радуйтесь, сердца ваша, во всегдашнее Богу и Божией Матери служение добре уготовавшие и всецело предавшие, радуйтесь, все ваше житие, подобне Самуилу, на служении Божии даже до последнего издыхания, красною богоугодно препроведшие, радуйтесь, многое множество мужей и жен, юношей и дев, вашему подражать и житию научившие, радуйтесь, благи и легкий ярем Христов, многим усладившие, радуйтесь, Антонии и Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, видя всевидящее око Отца Светов, таковое ваше Богу, вельми благоугодное начинание и душеспасительное намерение, аще и не абе вас купно жительствовать и устрои, обачене в долгом времени, сице вас соедини и совокупи, якоже соедини и совокупи Павла Петру, да един ярем понеше, многих в небесное видите обители, чесому мы, удивляющиеся благодарственно Богу, тако устроившему поем Аллилуйя. Разум богоприятен, Антоний, всехвальне, тебе же самому и прочим душеполезен стяжать и усердствуя, сегодня мы ночью от всемилостивого Бога с теплыми слезами прилежно просил еси, пророчески вещая, скажи мне, Господи, путь, вонь же пойду. Тем же человеколюбивый Бог, вняв твоему слезному молению, вложив твое сердце, да немедля в Афонскую гору идиши, ты же, як и вторый Авраам, явся еси пути, с велием чанием, Боже, исполняя веление, часо ради вопием тебе таковая. Радуйся, отче Антоний, древнему уподобивайся Аврааму по слову Божию, доброхотно и послушно, без скорби и сетования, от сродник и южик своих удаляющемуся, радуйся в далечайшую неведомую страну обретения ради монашеского жития, от своих си нескорбно удаливайся, радуйся долгий, трудный и прискорбный путь, скоротечно без смущения пришедый,
радуйся, ангела Божия, в том пути спутника, як уже иногда Товия и Мевы, радуйся, Афонские горы, по твоему желанию, Божию же изволению благополучно достигнувы, радуйся, многое таму духовное, благая и душеполезное сокровище стяжавы, радуйся многих там о своим любомудрым житием в посте и молитве, неустанном труде и бдении и безответнем Господа ради послушания удививы. Радуйся в иноческих трудех и подвизях, великим старцем святые горы себе сравнивы. Радуйся, Антоние, аки богомудрая пчела, от труждающихся там, Отец, аки от различных цветов, сладость иноческую собравы. Радуйся тую жде сладость в Отечество сохранно принеси, и зде благоуспешно насадивы и возрастивы сторицею. Радуйся, яко в монашество тою жде сладостью многих, с ними же и Феодосия Великого в слове и деле привлекал еси. Радуйся, яко собранную братью твою духовную сладостью изобильно насытил и в добродетелях укрепил еси. Радуйся, Антоний, Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. Сила Вышнего в чистое твое непорочное всельшися сердце приблажение Феодосии, так у всего тебе Божией любовью роже, як у всех земных и временных удалятися, вечных же нескончаемых выну искати тебе научи в разуми, тем таковое твое спасение души, зряще чание усердие, умильно всесильному Богу поем Аллилуйя. И милости Отче при блажении Феодосии, при великое желание, еже святая в Иерусалиме посетите места, и к всему делу желаемую обрел еси удобность, ко грядущим в Иерусалим приобщився, но злобный враг спону тебе и препятие содела, на усти бо матерь твою, я же вслед тебе гнавши и достигши, аки злодея связана в дом привлекши, по многом биении, твердо в храме не заключи, ты же аки адамант, сия злострадание терпеливо понесла еси, по сем от заключения испущен, паки на хлебопечение церковному литургисанию, приличное вдался еси, часом удивляющийся сице тебе вопием. Радуйся, Отче Феодосии, непоколебимый и нерушимый терпение столпе, радуйся, причудный и прекрасный, смирение и кротости образе, радуйся, тяжкое матернее биение и ногами попирание благодушно и мужественно терпевый, радуйся, то яжде ласкание лобзания, аки смертоносный вред себе вменивый, радуйся, служение Богу и Божией Матери, паче всего вседушно возлюбивый, радуйся церковному служению со всяким усердием от детства прилежавый, радуйся сверстников поругания и посмеяния в честь себе вменивый, радуйся всем старым и юным, образ смирения и кротости тебе представивый, радуйся всем обидящим тебе, вседушно прегрешения простивый, радуйся всеми добродетельными человеки, паче сверстник твой хвалимый, любимый и почитаемый, радуйся добронравием и благочестием краснее, неже светлыми ризами себе украсивый. Радуйся, матерня и властительское одеяние, яко скверное блато вменивый. Радуйся, Антоний, Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. От богомерзких свастей волнение непреодолен явился иси, преподобнее Отче наш Феодосии, ибо Твое еже непрестанно работать и Господи ве всегда, имуще в уме и в сердце произволение, на киждо день, на большее простирался иси труды, и на киждо день, приятнейшим и любезнейшим Богу быть и усердствовал иси, всякое же мира с водострастие и любочестие побеждая, единому Богу выну воспевал еси Аллилуйя. Слышав приблажение Отче Феодосии, жестокое святаго Антония и острое в пещернем затворе житие, скоротечно, аки елень на источнике водные к нему отой матери твоей отекал еси, и деже доспевши,
прилежно Его молилиеси, дотя в свое сожительство приимет и в число иночествующих пишет, Он же, провидев в тебе живущую благодать Божию, неотлагательно повеле на тя, иночески возложите образ, ты же зато, благодаривший Бога благодетеля, обоеручно иноческого явился еси жития, и со Антонием купно непрестанно труждался еси, о часом мы помышляюще тако взываем к вам. Радуйтесь, Антоний, Феодосия, иноческого жития основателей, радуйтесь, первейшие новоначальных иноков в земле нашей наставницы, радуйтесь, в монашеское отишее, аки в некий корабль безопасный, к вам приходящих водителей, радуйтесь, предобрые в пучине мира сего влающихся управителей, радуйтесь, мирские бури, волнения и мятежи, в тишине мудре прилагающие, радуйтесь всех любезно, в доброе и спасительное пристанище наставляющие, радуйтесь свирепеющие врагов шатания, мудре усмиряющие, радуйтесь от всех неприязненных обуреваний к вам притекающих, удобно спасающие, радуйтесь всех под ваш покров и защищение отечески приемлющие, радуйтесь всех без лицеприятия, от всех напастей и бед защищающие, радуйтесь бедствующим всегда и во всем и на коем ждо месте, добре предстательствующие, радуйтесь за обидимых, озлобляемых и уничижаемых, присно ходатайствующие, радуйтесь Антонии и Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, богоявленные звезды, их же на тверди земли нашей яви, солнце примирное, лучами высокие ваши святыни, многих просвещающая, многих на путь боговедения наставляющая, многих к иночествованию приводящая, многих же в добродетелях, остром же и прискорбном житии утверждающая и укрепляющая, сие Божие изволение вас добре исполнившееся зряще, поем благодарно всемилостивому Богу, аллилуйя. Видевши мнози богоугодные ваши в пещерах, аки во гробех заключенное житие, умиляхуся душами, сердце же сокрушающееся, спешно к вам спасение ищущее, притеках усмиренно просяще, да и их такового жития общниками соделавше, во всегдашнее богослужение усвятите, вы же помняще рекшего, грядущего ко мне неиждену вон, всех приходящих любезно приимасте и отечески поучасте, тем же сицевым вас венчаем песнопением. Радуйтесь о приблажении отцы, многих отработного ига мирского, в сладкую духа свободу изведшие, радуйтесь о многих истину Христу работати, искренно Ему служите научившие, радуйтесь вашими добродетельми многим ко спасению, як уже иногда Моисей в землю обетованную путь открывший, радуйтесь многих не уже в землю обетованную, но в самое небесное жилище вечие, радуйтесь не словом точию, но множие паче делом и усердную к Богу молитвою, своих учеников и последователей поучающие, радуйтесь ваших купножителей монашескими правилы красно и боголепно управляющие, радуйтесь различными искушениями и напастьми, отягченным скоро пособствующие, радуйтесь от супостат боримым и тяжко насильствуемым всегда помоществующие, радуйтесь одолеваемых от сопротивных, но не отчаивающихся и благонадежно в молитве вас призывающих, внезапным вашим пособием подкрепляющие, радуйтесь всякое враждебное устремление сильно воспящающие, радуйтесь собранное вами духовное стадо, бодренным оком выну назирающие, радуйтесь ваших учеников и наследников, непрестанно на путь Божьих заповедей наставляющие, радуйтесь Антонии и Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, проповедуемо везде попремногу похваляем обе ваше, преподобные отцы, богоугодное и безмолвное житие, кто бы точью нестяжательное и в пещерных затворях,
продовжаємо я сіє видів или слышав ангелов вас, паче нежели человеку в быті немняше, терпению же вашему и различному тела умерщвлению кижду удивляяся, Богу приличное воздая благодарение, купно с вами пояше песни Аллилуйя. Воссиясте на круге нашей церковной области при блажении, аще бы и самих себе в темных пещерах, аки под спудом заключисте, обаче лучами ваших подвигов и добродетелей, також де вся окрестные страны озаристе и просветисте, як уже чувственное солнце мир озаряет и просвещает, и так у многих сердца к богоугодному житию возбудисте и согреесте, и удобно к добродеянию сотвористе, яко и солнце, согревая землю, удобно творит юг прозябению различных древ и плодов, и былей сельных, и всякого злака на службу человеком и скотом, осем благодаряще Бога, сицевое вам приносим пение. Радуйтесь, просветители, в омрачении страстей пребывающих, радуйтесь, вразумители, в суете и самозабвении жительствующих, радуйтесь, руководители, в недоумении и заблуждении сущих, радуйтесь, управители, добре жить и начинающих, радуйтесь, укрепители, в благом изнемогающих, и малодушием, и унынием колеблемых, радуйтесь, возбудители, в небрежении спящих, радуйтесь, бодрости и трезвения, предобрые учители, радуйтесь, нерадения и праздности, известные прогонители, радуйтесь, трудолюбия, еже всякому благу начало и утверждение, теплейшие рачители, радуйтесь, чистого и непорочного жития, неусыпающие хранители, радуйтесь, всех ко спасению, изящные и верные путеводители, радуйтесь всех благочестно и богоугодно жить и хотящих, мудрые наставницы, радуйтесь Антония и Феодосия, монашеского в Руси жития первоначальницы. Хотя все злобный враг доброму вашему начинанию спону и препятствие сотворите, так о князя против вас гневом разже и яростью распали за пострижение выночество слуг его, паче прочих любимых, некоего евнуха и сына Болярска, яко нужда вам своя пещерная оставить и жилища, и иноде приселитеся, обаче недолго сим своим ухищрением, враждебник веселяшися, ибо благодушный князь, вразумлен сы своею богобоящуюся супружницею, вскоре познав ваше незлобие и вражию рассмотрев хитрость и коварство, смолением посла к вам, да на свои паки возвратитеся прежнее место пребывания, о часом возрадовавшися благодарно воспесте Богу, Аллилуйя. Новый труд и новый подвиг по возвращении в пещерное ваше жилище восприяли есть отцы преподобные, на расширение бомонашеских келей и на устроение молитвенного храма неленосно устремистися, да злокозненного врага гордыню поперете, его бесстудное безумие посрамите, собранную же братию к богоугодному и добродетельному житию вяще возбудите, и на усерднейше Христу Богу служение подвигните, на что мы, умным овзирающего чима, сице взываем к вам. Радуйтесь пещерного иноческого пребывания, трудолюбные обретатели и ревнители, радуйтесь теплее монашеского жития и преславнее защитницы, радуйтесь обителей ваших бодрей и неусыпающие хранители, радуйтесь княжьего гнева и ярости смиреннейшие укротители, радуйтесь врагов и неприятелей ваших, истинные и нелицемерные любители, радуйтесь обиды вам творящих и напасти деющих праведные рачители, радуйтесь заповеди и советов Божиих, усерднейшие исполнители, радуйтесь к чистому и непорочному житию, предводители благопоспешные, радуйтесь добронравия и благовения, учители преизящные, радуйтесь подвязающихся в благочестии и труждающихся в благотворении всесильней силою Христовою помощницы,
радуйтесь в иноческих трудех, не утруждении подвижницы, радуйтесь собранному вами стаду необоримий во всем поборницы, радуйтесь Антонии Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. Странное ваше и вельми скорбное житие, не токмо человеков на земли, но и ангелов на небеси удиви, вы, бо заключившися в пещерах, аки в темных гробех, всеусердно в теплоте сердца и души, единому Богу работасте, да тая же во дни и в ночи Создателю вашему, приносимое служение, неведомо и незнаемо будут мирови, ведомо же и знаемо самому Творцу явятся, сего ради мы, Богу, так у вас научившему и вразумившему, присно поем «Аллилуйя». Все ваше преблажение и богоносне отсычание, и все о том бяше попечение, да вынувся злобному рода христианского врагу сопротивляетеся, и горду его главу попираете и стираете, общего же всем Творца, купно соученики своими в душах и телесех ваших прославите, и всем благом изволений вашим, и богоугодном подвиге, укрепляемые силою свыше толико преуспесте, яко вся возмогосте, укрепляющим вас Христе Иисусе, тем же и слава Божия восия из пещер ваших, и озари вся концы земли, часо ради таковое вам похвальное воздаем пение. Радуйтесь о неутомимии хвалы и чести Божия в мире ревнители и проповедницы. Радуйтесь о высокоумные вражие гордыни крепцы и смирители. Радуйтесь о враждебных наветов и стужений достохвальней упразднители. Радуйтесь о неприязненных сетей и пагубных козней мужественней воспятители. Радуйтесь глубоким смирением и кротостью, аки драгоценными бисерами себе украсившие. Радуйтесь в тех же боголюбезных добродетелях, многих утвердившие. Радуйтесь в постничестве и воздержании, древним пустыножителям поревновавшие. Радуйтесь в неустанной молитве, без всякого стужения и уныния дни и ночи проводившие. Радуйтесь в той же пребывать и молитве ваших последователей, добре научившие. Радуйтесь, как ободрствовать и противовражим наветом, и он их одолевать и образ, и путь нам показавшие. Радуйтесь на мысленные враги, пост молитвы и колено преклонения вместо оружия употреблявшие. Радуйтесь сицевым вашим тесным и скорбным житием, Божию в мире славу умножившие. Радуйтесь Антонии Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. Всякий человеческого естества чин, нищих и богатых, худородных и высокородных, на убогое смиренное и вельми острое житие ваше взирая, велие Богу воздаваше благодарение, и попремногу прославляше Его благостыню и неизреченное милосердие. Яко сице тесное и прискорбное проходите житие вас устрои, да вы многих от душегубительное изведше стези, пастырски на стезю спасения наставите, получающе их присно пети, Создателю и Промыслителю Аллилуйя. Ведь и избрание явистеся преславнее отцы наши, но не по образу мира сего витийствовавшие, ибо я же мир сей любит, вы всем усердием возненавидесте, и я же блажит и вельми почитает вы презресте и далече от себе отвергше, аки непотребное и неполезное сметие, ногама своима попрасте, тем же от всех таковое похвальное приемлите почитание. Радуйтесь мира и всех его сластей красот, и прелести доблестней презрители, радуйтесь иноческого нестяжания, нищеты теплейшие любители, радуйтесь тела вашего и всех телесных чувств, суровие умертвители, радуйтесь кротости, смирения, воздержания, присней рачители, радуйтесь все ваше утешение и блаженство, в нищете и нестяжании положившие, радуйтесь безмолвием и от мира устранением взяло себе удобрившие, радуйтесь всецело самих себе на Божий промысел и попечение возложившие, радуйтесь сладких брашен и гортану угодных пяти
никогда же похотевши, радуйтесь о мягких и светлых одеяний, нася никак уже возложивши, радуйтесь о многошвенные рубищах и драгоценные украшения, во всецелом вашем житии всегда с любовью носивши, радуйтесь о вместо избранные пищи, постом многодневным и острым тело умерщвлением вас питавши, радуйтесь о вместо сладкого питья, сердечными слезами себе самих напоивавши, радуйтесь Антонии Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, спасти хотя многих всех обращений и спасения милости множедая, премилосердый Бог, других вас, апостолов земли нашей яви, да вами многих вразумит и на правое спасение путь наставит, в чем вы, апостольски потрушися, в неведении сущих евангельской истине неленосно получая, к правоверию приведости и к хранению Божьих заповедей и богоугодному и чистому житию словом и делом непрестанно возбуждасте, по я Богу помощнику, аллилуйя! Стена тверда и крепкое ограждение явистися всехвальные отцы, к вам прибегающим, не точую бо иночествовать и с вами хотящим, руку помощи милостивно подавасте, но и различными мирскими делы напастьми, и скорбми отягченных и утесненных тако утешасте, яко же родители чада своя, в обстоянии скорбей и болезней сущие утешают, отраду им своим попечением подающие, и отеческую ласкою тяжесть скорбей облегчающие, за каковое ваше благодетельство сицевое вам благодарственное воздаем пение. Радуйтесь бедствующим и различными напастьми боримым скорей помощницы, радуйтесь обидимых и озлобленных известней защитницы, радуйтесь обуреваемых тяжкими мира сего прилоги придобрые кормчие, радуйтесь убожествующих и в скорбней нищете сущих всещедрые обогатители, радуйтесь алчущих и гладствующих милостиви и кормители, радуйтесь нестерпимою палимых и утесняемых жаждою придивнее прохладители, радуйтесь одежды и крова лишенным, в недрах милосердия Божия покров и убежище открывающие, радуйтесь о слепотствующих, наипаче же в законе Господне заблуждающих причудние руководители, радуйтесь о болезнями и тяжкими недуги одержимых и томимых, премудрию врачеватели, радуйтесь о всех напастей, бед и скорбей, сильные и крепцы и прогонители, радуйтесь о всякого добра временного и вечного податели, радуйтесь с верою к вам притекающих, от всех скорбных обстояний тепли и защитители, радуйтесь Антонии и Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, пение же приносим вам, богоносные отцы, несть довольно к похвалению преславных ваших подвигов и трудов выше человеческих, якобы житие бе превосходящее житие человеческое, ангельскому же подобящееся, сице и похвалам от ангел паче, нежели от человек вам приносимым быть и достоит, обаче усердное наше зряще произволение, любезно приносимое нами приимите пение, нас же от грех и всяких скверен и нечистот вашими молитвами очистите, да на всяк день и час чистым сердцем поем Богу, аллилуйя! Светоподательная на земном крузе явистася светила, Божия благодать исполненная, отцы приблажении, всю вселенную из подземного пещерного спуда, пресветлыми вашими добродетелями ясно просвещающая, дела бо ваша, из подземных воссиявши заключений, так у всему миру, во уведение и познание приидоша, яко и восток оная ублажает, и запад величает, и юг восхваляет, и север попремногу прославляет, тем же и мы сице вам от любви припеваем. Радуйтесь о всех добродетелей, неленостней исполнителей,
радуйтесь о многих монашеских обителей, предобрые соградители, радуйтесь о всяких добродетелей, пресветлая зерцала, радуйтесь о крепкая и неопределимая ваших обителей забрала, радуйтесь о прекрасная и причудная Духа Святого жилища, радуйтесь о всех богоугодных и благоприятных дел, преудобренное вместилище, радуйтесь о Творцу и Богу вашему, во временем житии добре угодивши, радуйтесь к исходу от сия временной и многотрудной жизни, прекрасно себе уготовивши, радуйтесь о ваших учеников, аки истинных чад, не точию в животе сием, но и при исходе, наипаче на богоугодное житие наставивши, радуйтесь тем же учеником по отшествии отсюду, невидимое с пребывания и всегдашнее содействие и помощь обещавший, радуйтесь в небесное жилище, благопоспешно, без всякого препятствия вшедший, радуйтесь мзду велию за ваше иноческое злострадание, от всещедрого мздовоздаятеля восприемший, радуйтесь Антония Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. Благодать юже всемилостивый и всещедрый Бог от своих неистощимых подаваше сокровищ, никогда же вас чай праздно бываше, но вино обилен плод творяше, аки зерно доброе в добрую верженное землю, вы бо верным и мудрым рабом, от своего господина таланты вземшим уподобившися, тако силами, свыше вам подаваемыми, трудолюбне делосте, якуда и Богу приятнее и любезнее явитеся, и себе в небесных селениях, нескончаемое приобрящите воздаяние, непрестанно поюще Богу Аллилуйя, поюще ваше безмолвное и весьма от житейских и мирских попечений удаленное, со единым Богом житие, похваляя многоболезненные труды и подвиги ваши, почитаем дневные и всенощные бдения и молитвы, славим частое долулегания и коленопреклонения, и вся та чтим плоти умерщвления и духа сокрушения, я же любви ради Христовы, благодушно подъясте, воспоминаем купно и мздовоздаяния, я же от праведного судьи и мздовоздаятеля Бога обильно восприяли есте, сице воспевающе. Радуйтесь в небесне нескончаемой славе ангелом уподобившиеся, радуйтесь честь равную патриархом приемшие, радуйтесь в чине пророков, як удар пророчества имущие в писании, радуйтесь клику апостолов и евангелистов, яко словом и делом Христа благовестивший сопричтении, радуйтесь в сонме мучеников, яко много Христа ради претерпевший благочестно восприятии, радуйтесь в собрании исповедников, саном исповедничества почтении, радуйтесь с девствующими, яко девственницы возвеличении, радуйтесь со всеми святыми, добре Богу угодившими, участие и наследие обретшие, радуйтесь пресладким и блаженным Пресвятые Троицы лицезрением, выны насыщающиеся, радуйтесь по иноческих подвизях и постнических трудях, нескончаемым упокоением наслаждающиеся, радуйтесь неизреченных благ, праведным от века уготованных, наследие праведно удостоившееся, радуйтесь Царствия Небесного, вся в себе сладости и красоты, вся величие и блаженство, ум человеческий превосходящее содержащего, общницы и обладатели явившиеся, радуйтесь Антонии Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, о приблажении всякие чести достойни отцы богоносни, Антонии Феодосии Печерстии, малое сие моление нами недостойными, вам от любви приносимое любезно приимше, ваше купно же и наше Отечество, от всех неприязненных нападений вражих наветов непоколебимо и невредимо соблюдите, нас же, сыновне, с верою и любовью к вам притекающих, от всяких бед, скорбей и напастей, отечески избавите, да выну благодарно поем о вас Богу Спасителю, Аллилуйя. О приблажении всякие чести достойни, отцы богоносни Антонии Феодосии Печерстии,
малое сие моление нами недостойными, вам от любви приносимое любезно приимшее, ваше купно же и наше отечество, от всех неприязненных нападений и вражьих наветов, непоколебимо и невредимо соблюдите, нас же, сыновне, с верою и любовью к вам притекающих, от всяких бед, скорбей и напастей, отечески избавите, да выну благодарно поем о вас Богу Спасителю, Аллилуйя! О преблажении всякие чести достойней, отцы богоносней, Антоний, Феодосий, Печерсий, малое сие моление нами недостойными, вам от любви приносимое любезно приимшее, ваше купно же и наше отечество, от всех неприязненных нападений и вражьих наветов, непоколебимо и невредимо соблюдите, нас же, сыновне, с верою и любовью к вам притекающих, от всяких бед, скорбей и напастей отечески избавите, да выну благодарно поем о вас Богу Спасителю, Аллилуйя! Ангелом подобного желающего жития, объяв в юности своей вся красная мира рассудне пренебрегосте, яке смете от себе отвергше, детскими попрасте ногами, вас же всецелых, в дар Христу Богу и приношение святисте, тем таковое ваше святое богоприятное рассуждающее произволение, сицевое вам приносим пение. Радуйтесь, отцы богоносни, вся земная благая и красная мира презревшие, радуйтесь Христа от юности всем сердцем и всею душею возлюбившие, радуйтесь дом имения и вся родителей стяжания не вочтоже вменившие, радуйтесь благое и сладкое иго Христово на рамена, в детстве еще суще вземшие, радуйтесь, яко уподобистеся праведного Авеля богоприятному приношению, радуйтесь, яко подражатели ебысте боголюбивого Ноя в благодарном его поишествии из ковчега жертвоприношений, радуйтесь, ваша телеса, вместо тучных агнцев и тельцов, Создателю своему принесшие, радуйтесь, души ваша, вместо благовонного фимиама, Христу Спасителю вознесшие, радуйтесь, сердца ваша, во всегдашнее Богу и Божией Матери служение добре уготовавшие и всецело предавшие, радуйтесь, все ваше житие, подобне Самоилу на служении Божии, даже до последнего издыхания, красно и богоугодно препроведшие, радуйтесь многое множество мужей и жен, юношей и дев, вашему подражати житию научившие, радуйтесь благи и легкий ярем Христов, многим усводившие, радуйтесь Антонии, Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы, избрание Духа Святого, исполнение преподобнее богоносни отцы наши, Антония Феодосия Печерсии, призячная земли нашей прозябения, причудная народа нашего украшения, хотящу мне недостойному, похвальное вам совершите пение, смиренно вас молю, потемненный мой разум, светом данный вам от Бога благодати озарите, мрак неведения просветите, неудобства и препоны разрушите, мою немощь укрепите, нас же всех от всех бед и напастей, скорбей и болезней отечески освободите, да в теплоте сердца и глубины души все купного пием вам. Радуйтесь, Антонии, Феодосии, монашеского в Руси жития первоначальницы. Преподобнее и богоносни отцы наши Антонии, Феодосии, к вам мы, грешни и смирении, яко к теплым заступникам и скорым помощникам и известным предстателям, усердно прибегаем, смиренно просящие ваши помощи и заступления, в бездне зол и бед погружаемые, я же на всяк день и час, нам и от человек лукавых приключаются, и от духов злобы поднебесные, всегда и везде, и всякими образы, погибели душ и телес наших ищущих, находят наны, известны боясмы несумненно, коль великое к милосердному Богу имать дерзновение, еще бо на земли между странствующими горнему отечеству пребывающее, велю силу благодати Божией устами и руками вашими чудодействующей в себе показасте,
якої огонь с небес по подобию Ильину, на показание места на нем же имяше быть основана, на чести всегдашнее Бога и Божия Матери Словословие, Великая Церковь Печерская, и Росу по образу Гедеонову, на очищение вечное прославление того жде святого места незведости, також де вемы, коль многое множество мужей и жен из разных стран и народов скорбящих и напаствуемых, или различными тяжкими болезнями одержимых, или под бременем насилия и притеснения неудобно симым упадающих, из жития своего отчаявающихся, вашими молитвами и заступлением получиша скорое себе облегчение и избавление, а ще обо вся та помоществования, еще в смертном суще странствовании, бедствующим милостивно подавасте, коль ми паче днесь, егда уже всемогуще предстасте Троице, и большее приясте дерзновение, воеже молите ю о нашем недостоинстве, и нас в бедах и печалях сущих утешати, в тяжких нуждах и напастях по нас ратовати, в злоключениях и бедствиях нас заступати и защищати, сего ради и мы, столь многими враждебными наветами, озлоблениями и коварными злоумышлениями, от всюду угрожаемы и теснимы, вашему теплому и сильному побозе вручаем себе покровительству и защищению, и усердно молим благостыню вашу, сохраните нас, неврежденных от всех бед и зол, наипаче же от бесовских козней и хитростей, льстивых подступов и наглых нападений, да не будем им в поругании посмеятельство, но тако их крепкою вашею помощью от нас отжените, яко же во дни оны от обители отгнасте их, многие пакости иногда деющих, сицевая же их неполезное укротивши на невостание устремления, так о нас, утвержденных в вере, надежде и любви постоянных соделайте, да николи же нами, каковое возобладает недоумение или сумнение в тех, еже Святая Мать и Церковь веровать и получает, и исповедать и дерзновенно повелевает, надежду нашу на Господа Бога в душах наших, весом и мерою правды и милости Божией сице устройте, яко да ниже излишне уповаем, обещанное от Бога без труда и подвига восприятие, ниже зряще великое прегрешение и тяжкое законопреступление, весьма Божие милосердие отчаяваемся, любовь в сердцах наших сице утвердите, и достойно соделайте, да ничтоже земное и скоро гибнущее паче Бога, вся сотворшего и вся в себе содержащего, ниже помышляем, ниже желаем, ниже предпочитаем, чувство наше душевное вкупе и телесное, в таковом благоустроении и благолепной мерности, на всяк день и час удерживайте и снабдевайте, да теми никогда же благаго человеколюбивого Бога прогневаем, разум уцеломудрите, да он паче о Бозе, его везде присутствие и благопромышление помышляет, неже о временных и ничтоже сущих печеца, развращенную волю нашу вину исправляйте, да николи же хочет, еже хотению Божию сопротивляется, но теми да удовляется и всех безмятежно и беспечально да пребывает, я же суть Богу угодна и приятна, человеку же спасительно и полезно, память истрезвляйте, да та непрестанно представляет уму и сия, ими же всемилостивого прогнева Бога и его благоутробие раздражи ионая, я же всякого человека, кроме всякого сумнения, по временной сей жизни ожидают, всем же и отечество вашего не забывайте, но в мирном устроении пребывайте ему, у престола величества Божия непрестанно ходатайствуйте, все люди сущие в стране нашей, мирных и беспечальных сохраните, и от всякого злого обстояния вскоре избавите, их даже приспеет наше от временного сего жития отшествие и к вечности преселение, сице нам в помощь предстанете, и от насилий вражьих свободите,
як уже предстасті іногда єразму монаху в тяжком смертном бедстві обретавшемуся, і сіце серця наше к істинному покаянню і жаленню о гріхах подвігніте, як уже іоного серце подвігосте, і же в істинном покаянні от здешні к Богу отиде, да і ми в чистім совісті наше свідетельстві, при святій нерозділімі представши Троїце, прославляєм ю купно с вами і всеми святими в безконечний я веки. Амінь. Двоїцу начальних світів почтім Антонія Богом посланого і Феодосія Богом дарованого, ті, бо перві равноангельним в землі нашій житієм просіявши от гор київських, о святіше отечестві нашого вся конци, і путь к небесі правий многим показаша, і первоотцы іноком бывше, ліки спасаемых Богові привідоша, і нині предстояще вышніх немерцаемому божества свету моляться о душах наших. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во веки веков. Амінь. Двоїцу великих Отец і правило іноков светлое, умные зарі, о небесившие церковь нашу, кто по достоянию хвалами воспоет, ті, бо престолу Божию предстоят, но яко имущий дерзновение ко святій Троице, Антоніє приблаженіє, Феодосіє преснопам'ятніє, молитеся о молебне к вам приносящих і любовію пісні вас ублажающих. Ублажаем, ублажаем вас, преподобные отцы Антоній, Феодосіє Печерський, і чтим святую пам'ять вашу, наставниці монахов і собеседниці ангелов.